Мы ждали, конечно, эту станцию. Мы поднимались на крышу и смотрели, как идет сама стройка. И я еще Сергея Семеновича спросил, станция неглубокого заложения, а у нас ведь театр. Еще и музыкальный, с оркестром собственным. Нам это не будет мешать, когда поезда будут ходить и делать так, тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык. Он мне говорит, нет, у нас абсолютно новые технологии. И вот правда, поезда ходят уже несколько дней без пассажиров, проверочные поезда, как я понимаю. У нас ничего не слышно. Хотя рельсы проходят прямо под моим кабинетом и под зрительным залом. После того, как здесь все построено, нам и территорию облагородили. Думаю, что все здесь будет замечательно, особенно вечерами, когда появятся эти волшебные фонарики театральные. Наши некрасовские зрители, которые до нас добирались 1,5 часа из Некрасовки, теперь будут доезжать, наверное, минут за 15 до нас. Так что с открытием станции все будет совершенно замечательно. Спасибо городу, спасибо за то, что вообще у нас так все это здорово развивается, так как ни в одном городе мира. И вот, наконец-то, метро пришло и к нам.